Почему ваша обувь скрипит? 3 причины и 3 таких же простых решения. Первое. Влага внутри подошвы. Для этого нужно взять бумагу, засунуть ее внутрь и оставить на ночь просушиться. И еще это может быть трение стельки о внутреннюю сторону подошвы. Чтобы это исправить, нужно взять тальк или детскую присыпку и посыпать немножко внутреннюю часть. Также это может быть пересушенная кожа у изгибов. Как это решить? Крем или кондиционер для кожи возвращают эластичность. Расскажите в комментариях, какой способ сработал у вас.